А если бы этот день был бы твоим последним днем в этом мире, что бы ты сделал? Кому бы ты сказал о том, что любишь? О чем бы пожалел? И у кого попросил бы прощения? А если сей миг твой последний, что бы ты сделал? Каждый наш день, он будто последний, потому что на завтрашний день гарантий ни у кого нет оказался не твоим последним, то поверь, в мире непременно есть тот, кто завтрашнего дня уже не увидит. И он не успел, потому что не знал и не задумывался. И кто же из нас готовится к смерти, единицы? А ведь этот час непременно нас каждому из нас придет ангел смерти, который, возможно, именно сейчас по повелению Бога забирает чью-то душу. Каждый из нас знает, что смерть неизбежна, но лишь малая часть готовится к ней. Сказано в Священном Куране в Суре Аль-Джума, аяте восьмом, означающее «Скажи, смерть, от которой вы бежите, настигнет вас, и воистину на том свете вы будете отвечать за свои деяния». А если сегодняшний день мой последний? О Аллах, прости мне мои грехи большие и малые, и даруй мне умереть с покаянием. О Аллах, даруй одобренный конец всем людям, которых я люблю. О, мусульмане, я прошу прощения ради Аллаха у всех, кого могла когда-то.